Видишь? А, нет. Я уже второй раз его вижу. Ну, такого, ребят. Блин, где он? Их два. Покажи. Вот видишь. Ну-ка сейчас сориентироваться. Да, вот он. Блин. Второго дятла вижу. Ты ему видно? Да, солнце мешает чуть-чуть. Солнце какое-то. Кто видит, напишите в комментариях. Если кто-то не видит, то вон, смотрите. Дятел стучит. К Тимиртау. Он сидит прям на коровке. На антенне, вон, смотрите, смотрите, на антенне сидит. Так, тут, ребята, Тимиртау. Я вижу, конечно, второго дятла. Не, я уже много их видел. Я же вон там лес. Ну. Вот их там вообще пруди. Да? Там их вообще, да. Девушка, ты, блядь. Смотри, вот прикол, что он мутит, да? Ну. Была бы у меня экшн камера, бля. Че, пойдем? Че, пойдем? Не, прикольно, смотри, смотри, бьет и бьет коробку. Не, смотри, по приколу же. Нет, она из металла. Думаешь? Да, конечно, звук такой. Был бы дерево, он бы был такой глубокий звук. Ну, хотя да. Но что-то ему делать нечего, походу. Меня бросили. Да, сейчас, походу, кабельная где-то так нарушивается. Нет, где-то такие блики идут. А это дятел. Давай его спугнем. Давай?